смотали в тень. Залегли вон там, толстый здесь. Мы находимся в парке птиц. Прямо мостик перед входом. Плавают большие и маленькие карпы. Вот даже мы тут видели стрекоза, да. Видели колибри. Вот, так же быстро наша стрекоза крылышки. Это еще мы не вошли в парк. Ладно, заходим в парк. Пойдем смотреть. Ну? Не знаю, красненькие такие. Синенькие. Нет, не фламинго. Черненький какой-то. Снимаю прямо рядом. Это на фламинго, кстати. Фламинго? Да, Я думала, так он белый. шапля, я думаю, просто спрятан клювкой, не видно? У меня тоже какая-то интересная фишка. Ну, вот этот фламинго немножко розовый, а остальные, что в основном белые. Все головы спрятали, Обед. После обеденный перерыв. Уточки тоже какие-то есть.